Сперва хочу дяковать тем, кто голос дал за меня и за моего сына. Огромное вам спасибо. Жизнь продолжается. Посмотрим, что дальше будет. Законодательство, такой выборчей системы приняли, что пока люди найдут фамилию, за кого хотят, тяжело. И по новым системам, вот возьмем Юго-Запад остался без единого депутата. Не прошел с Юго-Запада никто. Вот ваше голосование, чему привело округ, так что я как работал, так и буду работать дальше, только уже в другом округе и посмотрим, чем она все за это закончится. Работал и буду работать. Понимаете, получилось, что Байду же с людей очередной раз показал результаты выборов. Люди сидят дома, не выходя с своих квартир, хотят, чтобы было все хорошо, все прекрасно, но так же она не будет сами ничего не хотят делать, а государство хотят, чтобы лучше было. Вы не поддержали, не вышли из своих домов. Что вы хотите? Что оно дальше может быть для вас? Ничего хорошего. Так что люди добрые, следующие выборы выходите. Это зависит от вас и голосуйте. Значит, 15 числа я начну после выбора мэра, я начну опять отправить автобусы, раздавать пайки, потому что это не было сделано под выборы, это сделалось всегда. Мини Товкина это делаем 91 -го года, и мы это обязательно продолжать будем. Несмотря ни, на выборы, ни перед выборы и ни после. Мы всегда это делали, месяца месяц, и мы это будем делать. С 15 числа, люди добрые, мы это начнем делать дальше, что нас не обвинили ни в черт.